Закат скоро, через несколько минут. Солнце коснется горизонта. Музыка играет с геологической базы студентов МГУ. Вот в тех краях как раз. И Лады вывел первый раз на прогулку в лес. Пока еще до леса мы не дошли, конечно. Остановились красотами полей восхищаться. Мы тут много новых запахов. В общем, первое фото и видео на прогулке у Лады на природу. Ладуль, Ладуль. 2,5 месяца нам. Немножко что-то в ухо попало. Сейчас занимаемся. Красавица. Все бы руки грызть. Грызть руки. Все кусается, кусается. И кисточка на хвостике, видите какая? Лапки такие с беленькими кончиками. Вот у нас окраска. Видите, красавица какая. Ну ладненько. Пойдем дальше. Сегодня у нас, можно сказать, середина июля. Середина лета. Вот уже солнце ближе к закату. Такие еще не выгоревшие от солнца, недавно дождь был. Обилие трав. Все цветет. Все классненько. Привет вам всем и счастья. Всем, кто смотрит.